Я иду по авеню, неровно думаю. Хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Человек проблема, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарегаю бабку, соседку в OnlyFans. Пусть вместо отдыха в парке себя зафармит бабки. Бяпну хату в казик и всю свою зарплату. Зачем это я сам не знаю, у меня свистит башка. Башки не пожелаю врагу, ведь перевел дедушку я через переулок. Оказалось, там нельзя, и он сел на 5 суток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Тоже знал, что всю мою семью вчера сбила машина. И вот так всегда я хожу туда-сюда. Ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук.